Электрошоком, наверное, такой. Электрошок надо, наверное. Да нет, надо укол сделать. А какой? Ну, она же врач. Надо его на носилке и повесить. Бедный. С 9 часов он стоит. Ему уже плохо ему. Давление у него нормальное? Давление А нормальное. укол почему не сделаю? А? Какой? Давление нормально. Нормально? Да это стопор, говорю же. Стоит-то он давно уже. С 9. Ну, я пришла, я же круги здесь делаю каждый день, он стоял. Я еще спросила, мужчина, вам плохо? Он травматик, видите, Он да. молчит. Надо вот водичкой на голову. Сейчас его это... Нет, лучше сюда, наверное. Прямо в эту туда. Помоги. Кладите его прямо на руку. Я скажу, да, теперь. Голову держите. Голову вас не ставит. Ничего себе, он как деревянный. Опять, для себя.